Вот так, ребята, приехали за лодкой, за вон той деревяшкой. Сейчас ее по болоту тут протащили. Потом поручу немножко. Будем забирать, потому что Коля не пользоваться. Я думал, Коля будет пользоваться. А она просто лежит уже года 2 или 3. Жалко вроде пропадать. Я подмарафетим и перевезем на озеро. Здесь не нашла свое применение она. Вот такая речка. Забыл термос, поэтому будем сейчас греть чайник.